Всем здравствуйте, на связи Lightname, и я поздравляю вас с наступившим 2020 годом. И на Новый год я купил себе новую механическую клавиатуру от компании Z. Ее полное название Z-Blade Kyle Red. Такое название из-за того, что клавиши клавиатуры основаны на красных свечах. И логичный вопрос, что такое свечи? Свечи — это основа любой механической клавиатуры. Чем они отличаются? Они отличаются в громкости звука и в силе прикладываемой при нажатии на клавиши. Например, синие свечи обладают тактильным откликом, а также мощным щелчком при нажатии. Моя клавиатура основывается на красных свечах, которые требуют равномерного усилия при нажатии, щелчок которых почти отсутствует, а звук чуть громче стандартной мембранной клавиатуре. Сейчас мы это проверим. И как мы можем слышать, у мембранной клавиатуры щелчок более смягчается при нажатии, нежели у механической клавиатуры, где слышен четкий щелчок. Но особой разницы тут в принципе и не было. Разве что у механической клавиатуры, конечно же, будет щелчок немножко посильней. Пробежимся по характеристикам данной клавиатуры. Материал корпуса металл, имеется матовое покрытие, защита попадания влаги, но всего лишь от брызг. Так что если вы прольете чай, то скорее всего клавиатура не выдержит и отправится на тот свет. Имеется цифровой блок, замена клавишей другими или целые комбинации и клавиша функции FM. Как вообще изменять клавиши на данной клавиатуре или назначать макросы? Для этого нам нужно зайти на официальный сайт компании, открываем каталог, клавиатуры, выбираем ту, которая нам нужна. У меня вот это. Дальше открываем файлы, скачиваем драйвер. Он у меня уже скачан. И после установки у вас появится такой ярлык. Открываем. И отсюда вы можете назначать клавиши, писать макросы и регулировать подсветку на клавиатуре. Но использование программы — это не единственный способ переключить подсветку. Один из простейших способов переключить подсветку, не используя программное обеспечение, это сочетание клавиши FN плюс Del. С более подробными комбинациями клавиш можете ознакомиться в специальной инструкции. И в конце давайте пробежимся по особенностям механических клавиатур. Первый плюс механической клавиатуры — это исключение выпадения букв при быстрой печати. Второй плюс — клавиатура имеет на порядок больше ресурс, нежели мембранная. Например, обычная мембранная клавиатура рассчитана на 5-10 миллионов нажатий, в то время как моя клавиатура рассчитана на 70 миллионов нажатий. Вы чувствуете разницу чуть ли не в 7 раз. Третий плюс — это множество клавиатур под любой вкус и цвет. Например, по тактильным ощущениям, упругости и длине хода клавиши, громкости щелчка и так далее. На что стоит обратить внимание при выборе клавиатуры? Во-первых, на свечи, второе — на нажатие. Ну а на этом мой ролик подходит к концу. Всем спасибо за просмотр. Желаю вам удачи в новом году. И ждите новый видеоролик, который выйдет вот уже скоро. Всем удачи и пока.